Их тысячи, возможно, миллионы. Им нет конца наверняка. Вселенная, просторы, настолько много копий. Но время для всех нас одно, синхронно поддается поясам. Одна земля у всех нас под ногами, но в множестве своем, как отражение зеркал. И вроде все у нас одно и то же, и лишь разнятся параллели между нами, и варианты жить и умирать. На самом деле их гораздо больше, касаясь каждого из нас, словно ячейки, словно соты. Настолько все разносторонне, лишь неизменный контур лица. Для всех нас точно время, числа, даты рождения точны один в один, но что, увы, так это направление. Для каждого из нас они уже свои. Своя судьба для каждого из двойников. Не верится, что есть такой же я. И у него своя дорога и жизнь. У каждого из нас своя. Как жаль, что параллели не пересекутся, что вихрь не коснется бьющихся по своему сердец. И где-то там есть мир, где меньше боли, там, где все живы и здоровы, благополучие и счастье на земле. У каждого из нас так много вариаций. И где-то греет солнце и поливает дождь. Возможно, лишь во сне мы можем повстречаться. И дежавю воспоминанием прорвется сквозь рука. Действительность, по сути, неформальна. Мы принимаем ее так, как есть. Боимся даже лишь представить тот факт, что выбор сделан много раз. Настолько много, что исчезнет. Какой из них окажется удачным, знает тот, кому везет и улыбается судьба. А что же я? Мне остается лишь стараться, чтобы не треснула заранее моя струна, чтобы сыграла длительным аккордом на фоне нескончаемых миров. И пусть у всех нас будет финал похожий, отсутствие войны и старость как награда, поддержки жизненных любви. Продолжение следует...